Митрополит Антоний оказался во главе заграничной церкви просто по воле Божьей. Во время гражданской войны в Крыму он одно время отсутствовал. Он из Новороссийска при эвакуации против своего желания греками был вывезен на Афон. Он вообще не хотел уезжать. Но греки его заманили на миноносец тем, что сообщили ему, что Константинополь передан православным грекам, и что они хотят служить молебен. И вот когда он приехал на миноносец, то только там он узнал, что на самом деле его вывозят из России. И он жил на Афоне. В общем, его желание было вообще там остаться. Но генерал Врангель просил его приехать в Крым. И он приехал в Крым. Но вскоре после этого произошла там катастрофа, и он на корабле великий князь Александр Михайлович приехал в Константинополь. И в Константинополе 7-20 ноября 1920 года, то есть как раз тот же самый день, когда патриарх Тихон издал постановление об управлении частей русской церкви, оторванных от центра, или же на тот случай, что в России церковное управление будет лишено возможности существования, в этот же самый день было совещание на борту великого князя Александра Михайловича, на котором было постановлено устроить высшее церковное управление за границей, имея в основе то высшее церковное управление, которое существовало на юге России. Это было сделано с разрешения Константинопольской патриархии. Потом возник вопрос, а где же иметь центр? Все-таки иметь центр в Константинополе было неудобно, и стали искать, не делать ли его, может быть, в Западной Европе. Митрополит Антоний поехал в Европу. Был в Болгарии проездом, потом был в тогдашнем королевстве сербов, хорватов и словенцев. И там, по предложению патриарха Димитрия и короля Александра, было решено, что высшее церковное управление за границей будет находиться в Сремских Карловцах, недалеко от Белграда. Туда и приехал митрополит Антоний, и вслед за ним приехали другие некоторые епископы, и в 1921 году в Сремских Карловцах был первый собор заграничный с участием не только епископов, но и избранных представителей клира и мирян. Тут и было положено основание для управления всеми церквами русскими в разных странах, и в том числе и церквами на Дальнем Востоке, который еще не был занят большевиками. Было нетрудно всех объединить, потому что митрополит Антоний пользовался таким большим авторитетом среди всех епископов, и они охотно отозвались, и не было ни у кого из них сомнений в том, что, конечно, заграничную церковь должен возглавлять никто иной, как только он, как старейший из всех русских епископов. Дальнейшее устройство было довольно трудно, потому что довольно скоро начались и центробежные движения в церкви, но митрополит Антоний продолжал всегда стараться проявлять, возможно, больше любви для объединения людей, и, несмотря на трудности, все-таки русская зарубежная церковь продолжала существовать и существует до сих пор. Мой собеседник, епископ Григорий Грабе, в течение многих лет лично знал митрополита Антония Храповицкого.
По моей просьбе он вкратце рассказал, каким он его помнит. Митрополит Антоний был человек, прежде всего, невероятно большой любви к людям. Любви и сострадания к ним. Когда он был в России еще, я знаю это по воспоминаниям Почаевской лавре, то он почти все свое содержание раздавал нуждающимся и в особенности студентам. Он был человек постоянной молитвы, но вместе с тем он был человеком очень остроумным, ценил остроумие, и поэтому разговор с ним никогда не был слишком тяжел для кого бы то ни было. Он был невероятно предан России. Когда он говорил об революции, об страданиях, которые обуревают Россию в настоящее время, то он постоянно плакал. Без слез говорить о страданиях русского народа было ему трудно. В богословии основная черта его была ясность выражения, глубокая вера в церковь, ее единство, в то, что все, что в церкви есть, все то и заслуживает нашей веры и всегдашнее исполнение. Но вместе с тем его острая мысль проникала во многие догматы и способствовала их выяснению. Он очень был живой в смысле своих интересов, поэтому немало внимания он уделял как будто бы и светской литературе. Например, он очень любил и много читал и изучал Достоевского, писал много в ответ на труды Владимира Соловьева, очень хорошо знал русскую литературу вообще и следил за новейшей литературой тоже. Вообще он отличался большой живостью ума и всегдашним интересом ко всему окружающему.